Всем привет! Сегодня приготовим невероятно вкусный пирог с клубникой. Он готовится очень просто, быстро, из самых доступных ингредиентов. Для приготовления нам потребуется сливочное масло хорошего качества, разрыхлитель, одно яйцо, просеянная мука, сахар, ванильный сахар и щепотка соли, а также, конечно же, клубника. Клубнику необходимо заранее хорошо промыть и просушить. В емкость для взбивания выкладываем яйцо, добавляем щепотку соли, ванильный сахар, сахар и начинаем взбивать все на средних оборотах миксера. Взбивать необходимо примерно 3-4 минуты. Масса должна посветлеть и увеличиться в объеме примерно в 2 раза. Затем добавляем мягкое сливочное масло. Я его подтопила немного в микроволновой печи, чтобы оно стало мягеньким. И после того, как вы добавили масло, взбиваем еще примерно 2-3 минуты. Масса должна стать полностью однородной, все ингредиенты должны хорошо соединиться. Разрыхлитель добавляем в муку и хорошо перемешиваем. Мука обязательно должна быть просеяна. Со стенок миски снимаем хорошо взбитое масло и добавляем просеянную муку с разрыхлителем. Все аккуратно вымешиваем силиконовой лопаткой либо ложкой. Вот такое красивое тягучее тесто должно получиться. Далее я беру форму для выпекания. Ее необходимо устелить пергаментом. Пергамент я немножко смачиваю водой, тогда его намного проще распределить по всей форме для выпекания. Вот таким образом. И выкладываем тесто. Тесто необходимо хорошо выровнять с помощью силиконовой лопатки либо ложки. Старайтесь, чтобы толщина теста была одинаковой по периметру всей формы. Далее все очень просто. Берем промытую и высушенную клубничку, край срезаем и нарезаем вот такими слайсами. Толщина примерно 1,5-2 мм. Конечно же, клубнику старайтесь выбирать максимально сладкую и ароматную, поскольку основной вкус пирога будет клубничный. И чем слаще и ароматнее будет ваша клубника, тем вкуснее получится в итоге пирог. Также этот пирог можно готовить с персиками. И выкладываем клубнику вот таким образом, сверху на тесто. Тем временем я уже заранее включила духовку на 180 градусов. Количество клубники можете регулировать по своему вкусу. Можно добавить 2 слоя клубники, но мне достаточно и одного. Посмотрите, как аппетитно и невероятно красиво выглядит наш пирог. Далее нам необходимо сделать песочную крошку. Готовится она невероятно просто. В мисочку всыпаем 2 столовые ложки муки, добавляем сахар, немного холодного сливочного масла и затем все руками перетираем в крошку, вот такую. Буквально за 3 минуты песочная крошка готова. И посыпаем песочной крошкой наш пирог. Такая песочная крошка очень хорошо гармонирует с любым песочным пирогом, где вы делаете кексовое тесто. После выпекания такая крошка всегда остается хрустящей. Выпекается такой пирог примерно 20-25 минут при температуре 180 градусов. Как только вы увидели, что пирог сверху стал золотистым, сразу необходимо доставать. Готовый пирог должен полностью остыть в форме, а затем достаем его. Я, как правило, достаю сразу с пергаментом и разрезаю. Пирог получается невероятно вкусным, насыщенным таким клубничным ароматом. Очень вам рекомендую попробовать его приготовить. Уверяю, вам он очень понравится. Друзья, не забывайте ставить лайки, пишите комментарии и, конечно, подписывайтесь на канал.